ФНС должна доказать, что вы получаете доход, который вы не задекларировали. И здесь, на самом деле, очень многие, как я уже говорила раньше, хотят ей об этом рассказать. И дело не только в глобальной цифровизации и в том, что все буквально органы сообщают в налоговую о ваших доходах. Дело еще и в ваших клиентах, конкурентах и работниках. Я думаю, что вы не раз слышали о такой ситуации, когда на кого-то пожаловалась соседка, настучала в налоговую и рассказала о том, что этот человек сдает квартиру, сдает нелегально. И вот к нему приходит налоговая и начинает требовать заплатить налоги. А если там не сдача квартиры, а, например, ведение предпринимательской деятельности, у нас же есть много мастеров маникюра, которые пилят на дому. И там, кстати, налоговая будет даже меньшим злом, потому что если эта вредная соседка настучит на вас в Роспотребнадзор, вот там точно мало не покажется, потому что вообще-то нельзя пилить ногти на дому, потому что вы не соблюдаете нормы Санпина. И тут вас оштрафуют и налоговая, и Роспотребнадзор, а возможно и другие инстанции.